Я хочу сказать очень ясно и четко свою позицию. Э -э -э. Недостойно, когда за спинами патриотов настоящих прячутся бандиты и крышеватели э -э -э контрабанды. Недостойно, когда люди одевают камуфляж в 1600 километров от фронта и изображают из себя крутых пацанов. Я был крутым пацаном и на Майдане, и мы были на фронте со многими здесь, кто стоят сегодня в гражданских костюмах. И видели настоящую опасность и работали с этой опасностью. Здесь этого не нужно делать, и бряцать оружием не нужно, и стрелять из гранатомета по милиции не нужно. И такие вещи будут пресекаться всегда, вне зависимости от знамени, в которой оборачивается этот человек. Такой человек с оружием в руках, на улицах мирных городов бандит. Не нравится это тем, кто верит в другие идеалы, я тоже верю в идеалы. Я тоже уважаю Дмитрия Яроша, мне есть за что его уважать. Мы с ним, слава богу, прошли длинный путь. Но я не могу поддержать тех ребят со снесенной крышей, или я не знаю, что с ними случилось, которые позволяют себе выстрелить посреди маленького Мукачева в голову другому человеку. Взять и из гранатомета расстрелять две милицейские машины. Я не понимаю, как это возможно и как общество может с этим мириться. Это непримиримая ситуация. Мы должны понять, это не вопрос уважение или неуважение к какой-то партии. Это вопрос ценностей, это мировоззренческий вопрос. У нас добровольцев в специальных батальонах МВД в 32 батальона. Еще три батальона Национальной гвардии. Известный, легендарный Азов, Донбасс и батальон имени Кульчицкого. Это почти 6 тысяч человек. Все ребята непростые. Все со своим мировоззрением и со своим взглядом. Патриоты куда больше, чем многие те, кто стоят сегодня в камуфляжах на дорогах Украины. Но они нашли для себя ответ. Они идут на фронт, они там отвечают на вызовы, и к ним есть доверие. Вы меня простите, бывший работник милиции, выгнанный из органов э, внутренних дел за неблаговидные деяния, за контрабанду, на дельтаплане летавший, так сказать, сбравшийся сигареты в Венгрию, теперь хочет мне рассказать, что он проведник правого сектора на Закарпатье и позволяет себе присваивать... Право стрелять из гранатомета и автомата, я это не принимаю. Потому что для меня это человек, который купил франшизу. Знаете, что такое франшиза? Купил франшизу и под нее прячется. И пусть кричат и говорят, что хотят. Это моя работа пресекать такую ситуацию. И мне жаль, что закарпатская милиция сработала, может быть, не слишком эффективно и допустила такую ситуацию. Мне жаль, но я не говорю, что они не правы, они должны были остановить эту ситуацию. И второе я хочу сказать. Очень важно. Любой патриот ясно понимает, что происходит в стране. И дает оценку ситуации. Я нахожусь в коалиционном правительстве. Мне далеко не все в этом правительстве нравятся. Я далеко не с отношусь ко всем членам коалиции в парламенте. Но я все время взвешиваю. Арсена, что будет, если ты проявишь свою эмоцию или начнешь поддаваться своим чувствам? Куда денется страна? Мы должны искать паллиативы и всегда думать. Если у тебя хватает мозгов стрелять Мукачева, как это пойдет по стране? Ради чего ты это делаешь? Чтобы получить право таскать сигареты через границу? Поэтому премьер-министр приехал и снял весь состав э, таможенников. Поэтому президент уволил и СБУшника, и, и, и пограничников. Нужно и эту систему закрыть, которая кормит этих бандитов. Из бандитов мириться нельзя. А патриотам стоит разобраться между собой. Кто патриот, а кто прячется за щитом патриота. Вот я хочу, чтобы вы меня услышали. Это очень важно.